Театр песни «Жар-птица» подтвердил статус образцовый. В Дворце культуры «Исток» состоялся отчетный концерт коллективов. Вокалисты подготовили для выступления 22 номера. Есть коллектив «Спутник», который, собственно, был создан в этом году. Это секстет, вокальная группа «Good Band». У них третий выход на сцену. Вот они сегодня представят 2 номера. Также мои любимые крутые девчонки, прославленные лауреаты международных конкурсов и в Италии, и в Москве, и в Петербурге, и в Туле. Ну и сольные выступления. Мы будем петь на 3 языках: на итальянском, на английском, на русском, на родном. На сцене выступили воспитанники образцового театра песни «Жар-птица», которые являются лауреатами, призерами городских, областных, всероссийских и международных музыкальных конкурсов. Напомним, в этом году ученики руководителя Елены Тяпкиной стали победителями международного фестиваля «Италия Брик». На этот раз вокалисты вновь оценивала профессиональное жюри. Экспертную комиссию возглавила доцент кафедры эстрадно-джазового пения Московского педагогического государственного университета Дина Харичева. Статус образцового коллектив подтвердил.